Всем привет! И сегодня мы будем делать слаймик. Вы пишите, какой вам больше понравился. Я уже некоторые слаймы сделала раньше, так что там, пишите в комментариях, какой вам слайм больше понравился. Я делаю слаймик. Мне тут, я вчера открывала это уже так все. Давайте еще хочу вам показать такой слайм, который классный. Надеюсь, этот слайм. Я просто уже не помню, какой слайм. Итак. Да, это этот. Слушайте, давайте сейчас слушайте. Кликайте. Извините, если вы это слышите, то мои соседи решили посверлить. Блин, надоело уже. Так, ладно. Давайте я еще какую-нибудь. Да, вот мой слайм. Он такой белый. Давайте
давайте я сегодня попытаюсь накопить 5000, ну или 10 уже, я не знаю. Ну, я пока буду зарабатывать деньги, а вы пока подписывайтесь на мой канал и ставьте лайки. А я буду зарабатывать деньги. 3000, давайте хотя бы что-нибудь купим. Открываем. О, прикольно, кстати. Так, еще покупаем. О, новая текстурка, давайте ее. Cloud Slime. Cloud, класс. Эти украшения просто. Давайте сделаем сейчас Cloud Slime. Я хочу Cloud Slime. Cloud Slime. Наверное, Cloud, я не знаю. Давайте звучек включу. Их нельзя пока. Давайте бирюзовый сделаем. Вот. Это походу будет мой любимый слайд, я даже не знаю. Вот. Ну на этом все, поэтому ставьте лайки, подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока-пока.